В эфире телеканала «Якутия-24». Итоги дня. С вами Влад Давыдов. Добрый вечер. Сегодня в программе. Осознанное решение о прекращении полномочий глава Якутии подал в отставку. Как объяснил свой уход Егор Борисов, с какими словами он обратился к якутянам и кому поручено исполнять обязанности Илдархана. Непогода в столице, сильный порывистый ветер в Якутске привел к нескольким несчастным случаям во дворах и на дорогах. Какие меры приняты? Прямое подключение из мэрии города. Ущерб экологии. В районе Якутска продолжают устранение последствий разлива нефти на Лене. Какой нанесен ущерб, как идет проверка, кто виноват, что делается. Важнейший этап в жизни выпускников по всей России начинают сдавать единый государственный экзамен. Какой предмет самый популярный по выбору в этом году? Руководитель Якутии Егор Борисов принял решение подать в отставку. Об этом он сообщил на встрече с главными редакторами ведущих СМИ региона. Как объяснил свой уход глава республики, что сказал Илдархан всем якутянам, прямо сейчас на Якутии-24 эксклюзивное видеообращение Егора Борисова. Я сегодня принял осознанное решение о прекращении своих полномочий главы Республики Саха-Якутия в связи с отставкой по собственному желанию. Всегда понимал, что ротация на любом уровне, она должна происходить. И проводил это, вы сами знаете, в своей кадровой работе. Я считаю, что сегодня назрел этот момент в самой республике, в Якутии. Избран президент Российской Федерации Владимир Владимирович на 6-летний новый срок. Поставлены новые стратегические задачи для страны. И нужен республике новый руководитель. Далее, вы, наверное, уже знаете, остались буквально несколько дней для того, чтобы определить выборы, проведение выборов в этом году. И я считаю, что целесообразным в этом году совместить выборы главы республики с выборами Государственного собрания ЛТМН. Мы каждый год проводим это мероприятие, которые в последние годы становятся накладными и морально, и материально для республики. При всех своих действиях я руководствовался всегда интересами якутян и государства. Начиная свой труд, жизненный путь от простого рабочего до руководителя республики, всегда был в гуще народа. Вместе разделяя их радость, горе. Я всегда был открыт для дискуссий, для диалога, для общения. Хотел бы сегодня поблагодарить народ Якутии за доверие, президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина за поддержку и понимание, органов властей республики за конструктивное сотрудничество. При этом я остаюсь верен своим принципам быть востребованным в малых и больших делах республики. Желаю всем мира и добра. И будьте всегда уверены в завтрашний день Якутии и России.
Исполняющим обязанности главы Якутии назначен Айсен Николаев. Решение принял президент России. Об этом Владимир Путин сообщил в ходе личной встречи с Айсеном Николаевым в Кремле. Это значит, что до выборов нового главы Якутии осенью этого года регионом будет руководить Айсен Николаев, до этого назначения работавший. Решение президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина о моем назначении на должность временно исполняющей обязанности главы Республики Саха-Якутия – это для меня и огромное доверие, и, конечно же, огромная ответственность. Огромная ответственность в первую очередь перед всеми жителями нашей многонациональной Якутии. Уверен, что я приложу все свои силы, весь свой опыт для того, чтобы развитие Якутии шло дальше динамично, более быстрыми темпами. Конечно, мы, якутяне, живем в самых экстремальных условиях в мире. Недаром сейчас наши великие северные реки показывают свой крутой норов. Мы видим, какие неисчислимые бедствия принесены тысячам и тысячам наших сограждан. Уверен, что при поддержке правительства Российской Федерации мы вместе сможем преодолеть эти последствия в кратчайшие сроки и восстановить наши поселки, дать людям возможность и дальше жить в своих родных местах. Я уверен, что мы сделаем все, чтобы наша Якутия была одним из лидеров развития нашей великой страны. И сегодня Якутия очень много сделала и делает для того, чтобы Россия шла вперед. Уверен, что у нас есть большие резервы. Это и развитие инновационной экономики, это и использование новых креативных индустрий, конечно же, развитие наших производительных сил. Недаром Якутия, еще раз хочу повторить, идет сейчас одним из лидеров нашей страны по привлечению инвестиций. Уверен, что вместе мы, обеспечив гражданский мир, консолидацию общества вокруг единых целей развития нашей Якутии, сделаем все для того, чтобы решить, конечно же, главные задачи развития нашей республики, и чтобы каждый житель нашей Якутии получил то, о чем они мечтают, а люди у нас мечтают о хорошей зарплате, о хороших домах, о благоустроенных домах, о красивых, комфортных поселениях и городах. И уверен, что это все сделать в наших силах. Сильный порывистый ветер в столице республики привел к нескольким несчастным случаям во дворах и на дорогах. К примеру, на перекрестке улиц Орджоникидзе-Курашова прямо на пешехода упал светофор. Девушка получила травмы. Также в разных районах столицы ветер срывал кровлю с домов и валил на землю разные конструкции. В городе начались перебои с электричеством, местами не работают светофоры. В Якутии с 7 мая продолжается пожароопасный сезон. По данным, в 3 районах региона горит около 450 гектаров леса. Жителям категорически запрещается выжигать сухую траву, разводить костры в лесу. Рекомендуется соблюдать все меры пожарной безопасности. В столице республики отведены специальные места для массового отдыха на свежем воздухе. Их список вы видите на своих экранах. Что касается районов, то в Усть-Алданском, Алданском и Намском улусах объявили особый противопожарный режим. Это значит, что посещение лесного массива жителям этих районов категорически запрещено. В районе города Якутска продолжают устранение последствий разлива нефти на реке Лене. Какой нанесен ущерб, как идет проверка, кто виноват, какие меры приняты. Репортаж нашего корреспондента Евгении Андросовой. Запах нефти чувствуется очень сильно, что даже дышать невозможно. А вы представьте, каково тем людям, кто живет рядом. Чтобы очистить воду от нефти, нужно сначала убрать эти испорченные кусты. Согласно Конституции России, каждый гражданин имеет право на благоприятную окружающую среду. Но вот уже почти месяц из-за халатности судоходной компании жители улицы Пристанская лишены этого блага. Сегодня на большой планерке я задал вопрос непосредственно, представителю транспортной полиции, как ведется расследование. Сегодня он нам заявил о том, что сегодня мы затрудняемся предъявить требования к собственнику. Это будет сделано позже. Естественно, мы дожидаться не будем, меры принимаем. Принимаем меры за счет, еще раз повторю, бюджетных средств. Полномочия, вопрос здесь большой. Поэтому эти все средства, которые бюджет истратит, должны быть возмещены за счет виновника. Поэтому как только будет определен виновник официально, все расходы будут выставлены ему.
К работам по устранению последствий загрязнения нефтепродуктами было решено приступать, не дожидаясь того, когда будут установлены все виновники разлива. На данный момент идет второй этап работ. Якутдорстрой и служба спасения убирают тальник и грунт и вывозят на определенное место для утилизации. Однако завершить ликвидацию загрязнения должны именно специализированные организации. И вы знаете, мы же каждый год постоянно обращаемся, потому что пахнет. Постоянно нас подпитывают. Мы уже наркоманы. Вы понимаете, токсикологические наркоманы. Мы уже привыкли к этому. Но от такому вот сейчас, что произошло, это накапливалось, это должно было произойти. Но только в какое время? А ущерб немалый. Решение об экстренном устранении загрязнения было принято, исходя из того, что в ближайшее время еще возможно повышение уровня воды. Самое главное – не допустить попадания нефтепродуктов в городской водозабор. Проводится отбор проб воды, грунта на территории городского канала. Помимо этого, по требованию природоохранной прокуратуры отбирались пробы грунта с участков жителей, которые обратились, у кого подтопило участки и где были обнаружены нефтепродукты. Сейчас проводятся анализы данных, и после чего все результаты будут предоставлены как жителям, так и прокуратуру для предъявления дальнейшего ущерба виновникам. Напомним, утечка нефтепродуктов произошла 13 мая в результате распиловки судна на территории судоходной компании «Якутск». На сегодня все расходы по локализации разлива взяли на себя власти города. Евгения Андросова, Арсен Степанов, Якутск. На заседании правительства республики рассмотрели постановление о внесении изменений в закон о региональном материнском капитале. Семьи, у которых есть земельный участок и сертификат материнского капитала, могут заявиться в органы местного самоуправления и отказаться от земельного участка и получить удвоенный материнский капитал. Это можно сделать до 1 июля текущего года. Материнский капитал может быть направлен на улучшение жилищных условий, на приобретение жилья, на строительство. Кроме этого, модернизация, можно сказать так, жилого помещения, но ни в коем случае, опять же, не на ремонт. Но ремонт, мы сами понимаем, что ремонт – это покрасить, побелить, это несущественно. Последний параметр исполнения государственного бюджета, объем государственного долга 51,8 миллиарда рублей, который составил 46% от собственных налоговых доходов, который обеспечил нам позицию среди регионов с высокой долговой устойчивостью, не превысив уровень экономически безопасный уровень долговой нагрузки. 645 тысяч выпускников школ по всей России начинают сдавать единый государственный экзамен. ЕГЭ в этом году в республике будут сдавать более 8,5 тысяч якутских выпускников. Как и раньше, основные предметы – русский язык и математика. А самым популярным по выбору остается обществознание, которое сдают 53% участников. Тему продолжит наш корреспондент Анастасия Кобызева. Ответственный председатель ГЭК расшифровывает диск и распечатывает материалы. Через несколько минут экзамен начинается. Теперь под пристальным наблюдением новых камер. С недавнего времени в Якутске появились IP-камеры. Они передают более высокое качество картинки и звука. В данный момент технологии уже настолько хорошо отработаны, что мы можем говорить о том, что единый государственный экзамен стал максимально честным, объективным и достоверно отражает учебные достижения наших выпускников. То есть я могу сказать о том, что у нас ведется видеонаблюдение, скажем, в республике во всех пунктах проведения экзаменов, где это возможно онлайн-наблюдение, где онлайн-наблюдение техническое невозможно, у нас идет офлайн запись. Сдача единого государственного экзамена – самый волнительный этап в жизни школьника. И чем он ближе, тем больше начинают беспокоиться выпускники. Сегодня ребята сдают первые предметы по выбору – информатику и информационно-коммуникационные технологии и географию. Желающих сдать эти предметы в республике в этом году около 1300. Задействовано почти 100 пунктов проведения экзаменов. Очень сильно волнуюсь. Но сейчас уже не так сильно, как утром или вчера. Друзья поддерживают, родители говорят: ты сдашь, ты можешь, мы в тебя верим.
Вот. Ну, это помогает, поддержка нужна. Сегодня первый экзамен мой. Вы волнуетесь? Да, очень. Как долго готовились к экзамену? Я выбрала в феврале и получается 5 месяцев. Как считаете, достаточно подготовились? Не знаю даже. Ну, волнуюсь, пока ничего не могу сказать. В среднем выпускники сдают по 2-3 предмета на выбор. В этом году, по данным Рособорнадзора, самыми популярными дисциплинами остаются обществознание. Этот предмет сдают 53% выпускников. На втором месте физика. Ее планируют сдавать около 25% выпускников. Завершает тройку лидеров биология – 21% выпускников. Следующий экзамен у школьников по расписанию обязательный ЕГЭ по математике. Он пройдет 30 мая. Многие выпускники уже определились с выбором университета и намерены приложить все усилия, чтобы получить заветные высокие баллы. Анастасия Кобызева, Павел Пахомов, Якутск. Сейчас возвращаемся к теме сильного ветра, который в столице республики привел к нескольким несчастным случаям во дворах и на дорогах Якутска. Как раз об устранении последствий ущерба и аварий из-за ураганного ветра, о принятии мер совещается прямо сейчас комиссия по ЧС в мэрии столицы. У нас сейчас есть возможность подключиться к этому совещанию в прямом эфире. Давайте послушаем, о чем в эти минуты идет речь. Значит, сегодня по результатам совещания я сейчас всем предлагаю вкратце доложить, в первую очередь руководителям управ, управления ГОЧС, значит, нашим подразделениям, Горсвет, транспортному департаменту, значит, чтобы понимать проблему. Вам, значит, даны были оперативные поручения объехать все округа, значит, и составить некоторые, значит, дефектные ведомости по проблемам. Меры мы должны будем принять оперативные, сейчас заслуживаем доклады, принимаем решения. Сегодня объявляется режим работы круглосуточный. Значит, до утра мы все должны последствия, по максимуму, что возможно, устранить. Каждый из округов будет ответственный, значит, по своим округам. И к утру, утром мы соберемся и все доложат, значит, что было сделано. Договорились? Да. Все, давайте. Так, уважаемые коллеги, по данным на 18 часов по сообщению ГМС, скорость ветра в городе Якутске достигала 20 метров в секунду при порывах. Значит, в Магане было зарегистрировано 24 метра в секунду. Понимаете, да, ветер достаточно сильный. Это привело к множественным отключениям электроэнергии в результате обрывов, перехлёстов проводов. Отмечаются отдельные случаи падения опор, дорожных знаков, ограждений временных. То есть, в общем и целом, ветер нанес некоторый ущерб городу. Сейчас нам предстоит работа по восстановлению этого ущерба. Значит, для организации работы было проведено оповещение территориальных органов управления, сил Якутской территориальной подсистемы, усилены аварийные бригады, проведен обход территорий для оценки нанесенного ущерба. Я предлагаю заслушать руководителей территориальных органов управления по этому вопросу. Так, пожалуйста, по порядку, вкратце. После сильных ветров сотрудниками учреждения проведен объезд, собрана информация от управляющих компаний и соток, расположенных на территории автодорожного округа. У нас есть повреждения. Следующие, да, это упавшие опоры на следующих сотах: сот Речевик, Аргыс, сот Озерный и сот Кыталык. Также есть ряд обрушений ограждений строительных площадок, которые сейчас уже строительными компаниями потихонечку начинают восстанавливать. На многоквартирных домах у нас вот Воинская 7/4, рядом упал столб, Дежнева 85/1, оборвана линия опоры с опоры. И есть повреждения, мелкие повреждения ограждений временных вдоль по протяженности центральных улиц автодорожного округа. Ну, вкратце все. Сейчас ждем восстановления. Хорошо, спасибо по информации. Следующий. Добрый вечер. Состояние с 19:15 у нас начался объезд. Все общеобразовательные учреждения были помещены, свет держим.
Полностью без кровли осталась 38-я школа, начальная школа. Выезжали, посмотрели, с директором встретились. Остальные детские сады и школы мелкие, там происшествий особо нет, жертв нет, пострадавших нет. По частному сектору Стрекаловского 16 опора накренилась на 30 градусов. Постарались посмотреть все светофоры, знаки, рекламные щиты, провода, захлёст и опоры. По объезд до 20-37 проводился. И сейчас люди уже, наши работники сидят в управе, обзваниваются всеми управляющими компаниями, с управляющей компанией связь держим, пока по кровлям основных таких серьезных нарушений происшествий нет. Хорошо, сейчас спасибо. Вернемся и еще раз будем объезжать. Губинского округа также сделали объезд. По итогам объезда обнаружили много упавшие, предупреждающие дорожные знаки. Это на Дзержинска, на Черяева, на Сивсева, Сорона, Маллана, на Хабара, Черяева упавшие предупреждающие знаки. Также много поваленных деревьев. Это на Дзержинска и на улице Губина. Также временные строительные заборы много упавших у нас. Это 203 микрорайоне, который мы и ранее говорили, что они в ненадлежащем качестве. Это в свою очередь доказало вот этот ветер. Много таких. На Губина Сятика уже сам устранил забор ограждения. Упали остановки, но также это ответственный своевременно убрал. Ситуация такова. Хорошо. Так, Октябрьский. По Октябрьскому округу, по жилому фонду управляющие компании все уже работают. Есть места, где крышу сорвало, козырьки сорвало, но все сейчас обещали до 12 ночи все устранить и восстановить вот эти работы. А большие аварии, это полетела крыша театра юного зрителя. И сейчас там потребуется помощь, просят помощи. Очень много летело ограждений строительных территорий, где ведется строительство. Это бульвар Учителя, напротив стадиона, через дорогу стадиона Туймада, тоже строительная площадка, там забор весь улетел. Ну, слава богу, в сторону самой строительной площадки, не в сторону дороги. Ну, а так, в целом, есть разрушение нестационарных остановок автобусных. И сейчас уже еще дальше будем объезжать и будем смотреть, и будем устранять. Хорошо, ясно. Дальше. Промышленный. В промышленном округе нет серьезных повреждений, только забор по улице Дзержинска, но его уже восстанавливают, и забор на стройке 12/3, вот, где было видео, там забор. Ну и знаки по улицам Дзержинского, Кальвица. Ну, я думаю, что это уже не такие серьезные. Но объезд продолжается, еще дальше будем смотреть. Ну, серьезных нет. Хорошо. Сайсары. У нас в основном кровли пострадала новокарьерная 22/9, снесло с котельной кровли. Управляющая компания уже делает. На Кеш Алексеева 6/2, два шифера унесло. Билибина 19/2, тоже железо пострадало, порвало. И на Сергеляхе большой объем, там почти половина кровли. Сергеляхское шоссе, 12 километр, дом 3. По Чайковского 30/2 прорвало порыв электропровода. Лермонтова 94 козырек незначительно. И в детском саду, детский сад Надежда 20 сорвала листы железа и водосток. Все, так. А остальное мелкое делает. Хорошо. Так, дальше. Значит, на строительном округе слетело 2 профлиста с космонавтов 17/1. Значит, Юнион компания выехала, уже работает. Понимаете, если что без вышки делают, могут сделать, то сделают. Значит, на Жарницкого 19 кусками шифера оторван, тоже туда плотники пошли закрывать. Значит, и Ленская 18, там ЖКХ строительная, значит, у них перепад напряжения, они сейчас по указанию ДДС отключили дом. Ну, в основном знаки и светофоры, а так крупного ничего нет. Каждый объект под четкий контроль. Есть. Не знаки светофора, а каждый светофор должны владеть информацией и отследить.
чтобы все работы по всем направлениям велись. Так, центральный. Да, добрый вечер, уважаемые коллеги. Санитарная часть округа на контроле. Все дворники мы всех вытащили. И завтра тоже то, что ветром продуло, что берем, то, что подбросили. Все заявки, которые сегодня получили в работе. И завтра мы отдельно с управляющей компанией тоже соберемся и решим те проблемы, которые они в случае вот, при ветре получили. У нас есть вот Петра Алексеева 81/1, там у них половина кровли слетела. УК Ригель. Мы, надеюсь, завтра мы тоже решим эту помощь, эту проблему как-нибудь решим и доложим вам. На перекрестку улицы Курушова и Орджоникидзе светофор ЕДС устраняет. Сейчас вот объехали, посмотрели. И на перекрестку улицы Лермонтова и Курушова там был знак перекосило. Надо будет устранить. Где-то на Орджоникидзе там еще глубоко упал. Его уже устранили. Подняли уже все. Работаем. Хорошо. Хорошо. Дальше. Кангаласы. Все еще, да? Значит, оперативную информацию тоже собрать. Протокол включить. У них, в принципе, нормально, я с ней разговаривал. Ну, у них питание, насколько я знаю, до сих пор еще не подано. Там с высоковольтной линией проблем. Да, там не скоро дадут. Но на контроль берите, информацию еще собрать. Хорошо? Так, дальше. Да. Маганов тоже пострадавших нету. В принципе, у нас сорвалась котельная номер 2, это Кирова 22, то есть село Маган. Крышу сорвала, оборвала линию. Линия это полярных авиалиний, ведомственная. Там столб накренился и обрыв проводов. Эта линия идет на хозяйственные постройки. По жилому фонду КТП ДЭС у нас сколько работает, и там линия подземная была, то есть не пострадала. На ней там 15 домов зацеплено. Основная масса у нас воздушной линии, это все дома сейчас без света стоят. То есть перехлесты, КТП убивало. Заявку Якутскэнерго было подано, сейчас ждем ремонтников. Так, в принципе, все-таки тут ничего не хорошо. Понятно. Так, по Марке. Так, добрый вечер. Так, у нас в магазине на Багамском кровлю снесло. Так, по столбам повреждения. Так, обрыв проводов тоже по Маганском. У кадетов тоже кровля и электропроводки. Так, трубу котельные тоже сломала, короче. А? Котельная, да, в этом. Теплоэнергии, да? Да. Ну, точно я не могу сказать, но трубу пополам, она, короче, упала труба. Так, вторая подгорная столб, племобъединение тоже столб упал, и Паянский тоже столб. Значит, я вас прошу собирать информацию точно. Да. Еще раз. Сейчас по жилому фонду тоже точную информацию скажем. Информацию на контроль. По жилому фонду, да? С ресурсниками тоже отрабатывает, но это будет ГОЧС отрабатывать с ними напрямую. Но вы заявки должны сюда подавать, чтобы информация была по перечню проблем. Так, ясно. Дальше. Пригород. Ну, по деревне, по селу у нас таких особых повреждений нету. У двоих просто забор упал, но они восстанавливают. И уличные знаки в двух местах по улице Центральной. Но основная проблема под Сотхачо, 2 высоковольтных опорные линии упали. Они сейчас без света, председатель АТП отключил. Ну, до АТП упали 2 опорные столба. Хорошо, принято. Так, Табагак туда ехал, нет? Табагак опаздывает. Опаздывает. Ну, то же самое, значит, информацию оперативно собрать, значит, и на контроль. Так, дальше. Хатасы. Добрый вечер. По Хатасам у нас из учреждений здания животноводческого комплекса снесло крышу. По электрическим столбам в 3 местах. Новая 1/1, Кандашили 13. И новый типа микрорайона у нас есть. Там 3 столба упали, но сейчас бригада там работает. В Хатасах бригада работает уже. И по учреждениям, по МКД 1, Кандашили 2/1, крышу сорвала. Управляющая компания завтра начнет.
И по частным домам. Сейчас информацию собираем. Предварительно где-то 4-5 пока домов есть. Остальное все нормально. Так, Тулагина. Так, в настоящее время линия электропередач, которая идет вдоль трассы Жатайская, полностью 2 столба упала. Мы сейчас дежурство организовали. Жатайский ЦЕС приехал. Сейчас отключают. Потом 1 столб Ростелекомовский, это в Капитоновке. 2 остановки на трассе и улице Николаева. Забор Саюри упала. И предварительно вот на настоящее время 4 забора в частном секторе, 4 теплицы, крыша детского сада 73, светлячок почти полностью сорвала. Ну и 2 гаража, теплицы еще устанавливаем. Принято. Так, Гурсвет, есть проблемы? Повалило 6 торшеров торгового центра «Московский» возле мэрии. Значит, сейчас объезд еще продолжается. Ну, пока готовимся к включению. Видимых таких у нас нет. Так, ясно. Транспортный департамент. Добрый вечер. После порывистого ветра со всеми директорами маршрутов автобусов ведется связь. В связи с повальным отключением светофорных объектов были нарушены интервалы движения. В настоящий момент все в штатном режиме работает. Так, ясно. Еще у кого есть информация? Хорошо. Так, у вас Якутдорстрой, да. Ну, я в целом скажу, у нас предприятия городского хозяйства, значит, все мобилизованы. Переходим на круглосуточный график восстановительных работ. По Якутдорстрою у нас по улично-дорожной сети более 24 знаков, да, упало, которые мы будем выявили, которые восстанавливать будем, и 2 светофора, да, у нас, Сергей Анатольевич? 1, да, светофор? Вот на Курашову, да? Уже поставили, ага. Поэтому, в принципе, на контроле. Вот. Хотелось бы, чтобы управы у нас все-таки организовали работу по управляющим компаниям, где у нас пострадал жилфонд, крыша. И, конечно, управление образованием мы сегодня звали, чтобы тоже своевременно приступили к работе по 38-й школе Гагаринского округа. Пока они, значит, имущество не попортили. Ну, и в целом. Значит, все прямые поручения в протокол включайте. Управлению образованием, округам, всем круглосуточный режим работы. Максимально быстро устранить последствия. К утру, к 9 утра, значит, вы все должны отчеты, доклады свои о принятых мерах, о вопросах, которые у вас возникают в рамках ликвидации последствий, значит, все должны аккумулировать у Бубинал. Вы ко мне утром с докладом. Есть. Хорошо? Так, еще раз, значит, хочу обострить всех внимание. В первую очередь, конечно, мы должны проконтролировать и обеспечить подключение электричеством объектов. Конечно, должны устранить все недостатки, связанные на проезжей части, знаки, ограждения, рекламные конструкции, все, что может, значит, нести, ну, связано с безопасностью населения. Это в первую очередь. Это было прямое подключение из столичной мэрии. Мы с вами послушали детали совещания комиссии по ЧС по устранению последствий аварий из-за ураганного ветра в столице. На этом у меня пока все. Оставайтесь в эфире телеканала Якутия-24. Будьте в курсе всех новостей и событий. До встречи.